Наш радіослухач Микола Микитович з Дніпра більше кілометра йде до пошти, щоб підтримати світле радіо. Почуйте його голос. Хоч і трудно варка, думаю, що все і окна не з'яне, ну, ладно, це, вам не здає. Бог, Богу, я хотіла. Хочу... я говорю, сейчас хочу пой пойти и это, это шла, и это, потому что вы не знаетесь больше, чем я. Это 87 лет уже, ну ничего, слава Богу, я все пишу, больше километра надо идти до почты. Я не оставляет, он не оставляет, и, и я чувствую его руку. Ну, вот ну,